Доброе утро, с вами Василиса и Денис Дорофей, горная секция МФТИ. Абхазия, раннее утро, и мы сейчас маленькие такие заметочки будем делать для туристов. И первая заметка о том, что даже если вы собираетесь в тот регион, где редко идут дожди, или где тепло, знайте, что все равно не будет дождя, но будет роса. И чтобы обезопасить себя от росы, чтобы ничего у вас не мокло, все вещи на ночь необходимо прятать под тент. Либо под тент палатки. Ну и вот, если вы посмотрите на наш лагерь, то у нас под тентами палаток всякое спрятано. Либо просто отдельно стоящий тент, вот как у нас висят два таких групповых тента. Под ними, соответственно, все мокнущее спрятано. Ну, а все не мокнущее, в принципе, можно разбросать по лагерю равномерным слоем. Да, Василиса? Да. Шутим мы. Конечно, желательно ничего не разбрасывать, но, в принципе, в лежащей с вечера там посуде, где попало, ничего такого страшного нет. Просто нужно с утра встать и ее хорошенечко убрать. А сейчас мы с Василисой еще займемся разведением костра. Будем разводить кострик? Да, будем. Посмотрим, что тут у нас осталось. Остались ли угли с вечера. О, вроде теплое место еще. Могут быть, да? В общем, знаете, если с вечера костер, ну, вот такие последние угли, не просто оставить тлеть, а закопать их золой, то на утро они еще будут очень горячие. Важно только, ну, именно не оставить горящим костер, а подождать, пока он вот полностью прогорит, останутся угли, и вокруг их так горочкой собрать, закопать именно золой. Зола, потому что препятствует попаданию кислорода внутрь. Ну и с другой стороны препятствует охлаждению углей. Поэтому они там себе тихонечко тлеют в таком бескислородном, точнее слабо кислородном режиме. И на утро можно прямо из них разжечь костер. Собака лаяла на дядю. Ра-ра. Разучиваете детские песенки? Правильно, что, к детскому саду готовится. Часто бывает, там, ребенка в саду просят, спой песенку, а он там что-то маленькая елочка. Ну да, если собака лаяла поет. Точно к этому ребенку приставать, наверное, не будут больше. Он бегает по Африке. И гуси бисей, гадкий не холодный, самый балмадей. А дальше мы что делаем с дровами? Ну вот так вот делаем. Мастер-класс по разведению костра. Многие теоретики выживания рассказывают о том, как надо правильно складывать костер. А я вам скажу, что практически без разницы, как его складывать. Важно просто добавлять в него много дров. Если дров много, то костер горит. Если дров мало, то с ним проблемы. Так что хватит теоретизировать, все в лес за дровами. Носок мы одеваем высокий наш чулок мембранный. И уже его закрываем сверху штанами.